Привет, ребята, опять меня по-прежнему зовут Дарья. В руках у меня укулеле, а это значит, что это новый разбор на укулеле. Сегодня ночью вышел новый альбом Алены Швец под названием «Королева отстой», и мне там очень сильно понравилась песня «Скейтер». Кстати, напиши в комментариях, какая тебе зашла песня с этого альбома. И прикол в том, что тебе даже не понадобится каподастр, вау, воу! Скажу сразу всем, кто любит смотреть мои обзоры не на Алену Швец. Скорее всего, несколько подряд вот этих разборов будут как раз из нового альбома, поэтому, пожалуйста, потерпите чуть-чуть. Я буду разбирать дальше там Эксо, Собаку, я все это помню, все разберу. Поэтому несколько разборчиков будет как раз на Алену Швец. Чуть-чуть потерпи. Ну а перед началом этого ролика я хочу тебе напомнить, что у меня осталось совсем чуть-чуть до моей цели 100 тысяч подписчиков на канале, и ты можешь мне помочь достичь ее. Я буду тебе очень признательна, правда. Ну а сейчас бери инструмент в руки и погнали учиться. И вот так вот она у тебя будет выглядеть. Эй, скейтер, мальчик, летний ветер, порванная кепка, куртка, анорак. Эй, скейтер, мальчик, летний вечер, укради меня навечно в свой заброшенный скейт-парк. Погнали учиться играть! Разбор на укулеле. На самом деле песня супер простая, мы тут делаем разнообразие в правой руке, и при этом это все очень просто и круто звучит. Начнем с аккордов. Первый аккорд — аккорд ЕМ, мы зажимаем первую струну на втором ладу, вторую струну на третьем ладу и третью струну на четвертом ладу, чтобы у нас образовалась такая лесенка. Следующий аккорд С. Мы просто зажимаем первую струну на третьем ладу. Третий аккорд — аккорд G. Мы зажимаем первую и третью струну на втором ладу, а вторую струну на третьем. И последний аккорд — аккорд D. Мы зажимаем четвертую, третью, вторую струну на втором ладу. Кому удобно, можете зажимать три пальца в ряд, кому-то удобно через барре. Но мне вот, я привыкла играть через три пальца. Кому как удобно. Получается ЕМ, С, G, D. Вот эти четыре аккорда у нас будут на протяжении всей песни. Единственное, в куплете будет порядок E, M, C, G и D. А в припеве E, M, G, D, C. Ну, просто поменяли местами пару аккордов. Вот, это все, что касается аккордов. Теперь, что мы играем в правой руке? В первом куплете на первые 5 строчек мы будем просто играть один удар вниз на каждый аккорд. И получается... О, рыжий изумрудный парень, он где-то там в листве мелькает. Лишь краешек улыбки видно, не помнишь, сколько выпил яблочного сидра. Потом на оставшиеся 5 строчек первого куплета мы играем с вами бой шестерка. Он выглядит следующим образом. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Еще раз. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Причем мы этот бой играем один раз на один аккорд. И получается... С утра до ночи полвторого ты падаешь со скейта снова и снова. Фанта или кола, пластинки Дирола. Чувствуешь себя, как будто прогуляли школу. Далее в припеве у нас с вами играется абсолютно другой бой. Бой с приглушением. У нас будет выглядеть следующим образом. Вниз заглушка, вверх, вверх заглушка. Еще раз. Вниз заглушка, вверх, вверх заглушка. Причем мы его играем один раз на один аккорд. Чтобы у нас такой с вами грув, такой пэм, пэм, ну, чтобы была красота в звучании, было разнообразие. Вы, конечно, можете играть всю эту песню от начала до конца обычно бой шестерка. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Но в оригинале звучит не так, и это будет слишком скучно звучать. Поэтому лучше выбрать вот тот вариант, который я вам показываю, оригинальный, где вот прям с приглушением, один удар вниз какой-то аккорд. Ну, чтобы было развитие какое-то, чтобы было вас интересно слушать. Припев, да? Еще раз давайте. Вниз заглушка, вверх, вверх заглушка. Один раз на один аккорд и соединяем. И припев мы повторяем с вами два раза подряд. Хей, скейтер, мальчик, летний ветер, порванная кепка, куртка, анорак. Хей, скейтер, мальчик, летний вечер, укради меня навечно в свой заброшенный скейт-парк. Еще раз. Хей, скейтер, мальчик, летний ветер, порванная кепка, куртка, анорак. Хей, скейтер, мальчик, летний вечер, укради меня навечно в свой заброшенный скейт-парк. Далее, после припева у нас с вами есть небольшой проигрыш. Аккорды сохраняются как из припева, и бой тоже сохраняется как из припева, получается. И... В
оригинале играется один раз вот этот круг, вы можете сыграть два, чтобы настроиться на второй куплет. Во втором куплете мы от начала до конца с вами играем бой шестерка. Напоминаю, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. И вот так вот это будет выглядеть. Ой, господи. Давай, держись, держись, пожалуйста, нам еще нужно спеть второй куплет. На расстоянии наушников никому не скажешь, что мы в них слушаем. На нас так странно смотрят люди, радужные волосы, поношенные худи. Ты держишь скейта, я гитару, мне кажется, влюбились просто по угару. Пройдемся по парку, ларек, супермаркет, королева секонд-хенда с гранжевым парнем. Далее у нас с вами повторяется опять же два раза куплет, напоминаю, как он выглядит. Эй, скейтер, мальчик, летний ветер, порванная кепка, куртка, анорак. Эй, скейтер, мальчик, летний вечер, укради меня навечно в свой заброшенный скейт-парк. Еще раз. Эй, скейтер, мальчик, летний ветер, порванная кепка, куртка, анорак. Эй, скейтер, мальчик, летний вечер, укради меня навечно в свой заброшенный скейт-парк. Вот и вся песня. Если тебе понравился разбор, то поставь свой лайк. Напиши в комментариях, какую следующую песню и мелодию мне разобрать. Если тебе нравится творчество Алены Швец, то у меня на канале есть целый плейлист с ее разборами. Обязательно посмотри. Также я напоминаю, если ты хочешь показать мне свои укулельные старания, то все очень просто. Выучиваешь любую песню и мелодию с моих разборов, записываешь к себе в Инстаграм и, самое главное, ответь в мой профиль Даш Кирпич, чтобы я тебя нашла. А если ты хочешь поддерживать абсолютно все мои труды и старания, то ты можешь подписаться на меня на Бусти, вот как делают все эти ребята. Спасибо им огромное за это. Взамен они получат клевые ништяки и весь раздачный материал. Но меня по-прежнему зовут Дарья. Скоро увидимся. Пока! А, вечер, все нормально, хорошо спела.